Кашель – это неплохо, а даже полезно. Он помогает легким очистить дыхательные пути от потенциально вредных микробов и бактерий. Однако кашель, который длится неделями или даже месяцами, может указывать на нечто более серьезное. Иногда это связано с раком легких. Обратитесь к врачу, если вы испытываете непрекращающийся кашель и сопутствующие симптомы. Слизь или мокрота желтого или красного цвета. Нехватка воздуха, боль в груди. Такие инфекции, как бронхит или пневмония, которые повторяются или не проходят. При раке легких кашель может быть сухим или влажным, очень часто по ночам. Большинство людей, у которых развился рак, курильщики. Табачный дым раздражает ткани легких. Отказ от курения может снизить риск многих заболеваний, связанных с кашлем. При раке легких помимо кашля наблюдаются и другие симптомы. Хрипы и проблемы с дыханием, сложности с глотанием или говорением, снижение аппетита, похудание, усталость, опухшее лицо или шея. Среди методов диагностики можно выделить рентген грудной клетки, компьютерная или магнитно-резонансная томография, анализ мокроты на наличие раковых клеток, биопсия, введение иглы в ткань легких через кожу, чтобы взять образец для обследования. Бронхоскопия, вводится небольшая трубка в нос и в легкие.